точно ничего. Проходит. Плюс ребята, человек пять ну, без фонари находились. После связаны. И один парень шел поднимался оттуда, просто проходя вот так вот между нами. Это было после обеда, когда ничего не было. И вот мы стоим, я стою, я смотрел где-то в сторону баррикады, И вот так вот смотрю туда, но вижу я его здесь. И падает, да? Выстрел лежит человек. А на хлеетик уродов, которые там были. Отсюда. Нет. Это Сокон, да, да? Ну, этого убили отсюда. А? Парень лет 44, а, 45 лет. Понятно. Парень. Ну, и, ну, почему он не стрелял всех нас? Здесь было около 300 человек. А и он сделал так, чтобы... В был... Шел, как Сколько? я бы сейчас. Грязная роба, без да, ничего, без шапки, без кепки. Уже никто никуда не идет, уже в палок в руках никого нет. Заходят, пьют чай, кофе, капучино. Идет бутерброд. И вот вам посмотрели, что будет с вами, что мы там сделали. Да, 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 да. Он, он за... не стрелял в толпу, он не стрелял ни в кого. Он стрелял в с... отдельный идущий человек. Ну, это запугивает. Здесь ну, было запугивает. много людей, он показал всем. Вот, смотрите, пах и все. Вы под контролем. Да, я буду решать, кто а, нет.